Печка абсолютно новая, то есть я буду разжигать отопительный прибор абсолютно новый. Вот мы видим с вами такие же регуляторы, как в печи Лава. Мы с вами сверху видим чугунную панель, на которой можно готовить пищу, то есть это, условно говоря, такая большая комфорка. Сзади, тоже сверху, мы с вами видим шибер встроенный. Сзади также отопительного прибора мы видим выход на подключение воздуха извне, а также видим с вами возможность подключения дымохода непосредственно с тыльной стороны отопительного прибора. Вот, ну, достаточно функционально и удобно, чего ж тут говорить. Значит, печка установлена у нас на ножках, на 4. Вот. Это не хорошо, не плохо, но с точки зрения удобства я бы все же это бы к плюсам добавил, потому что, ну, банально под отопительным прибором будет проще убрать, если у нас там пыль какая-то скопилась или что-то еще, пропылесосили и забыли, как говорится. А вот это большие собратья, большие варианты, в принципе, этой же печи. И посмотрите, у всех этих отопительных приборов, которые со стороны кажутся абсолютно одинаковыми, разные комфорки, то есть разные верхние основания. Вот. В этом случае 2 комфорочки, в этом случае панель, как в нашей сегодняшней печи. В этом случае у нас немножко другой дизайн. А главный секрет быстрого розжига отопительного прибора на старте, особенно когда он новый, это, естественно, кора, которая очень быстро разгорается, которая очень достаточно быстро способна разжечь пламя. И чтобы у нас основная дровишка, вот это, у нас схватилась. Посмотрим, получится ли у нас это сделать быстро, без лишних хлопот. Думаю, да. Сейчас мы от одной зажгем другую. И будет на нашей улице праздник. В связи с тем, что я не могу одновременно снимать и регулировать процесс горения, то вот я позвал замечательную девушку Валерия, которая поможет нам с регулировкой отопительного прибора. Ну что, Лера, ты готова? Да. Ура! Вау! Вот это, ребята, называется супер красивое длительное горение. Очень красиво смотрится. Очень красиво смотрится. Теперь, Лера, давай все открывать обратно. Реально. Ага. И снизу 2 рычажка на себя. Сейчас наш отопительный прибор будет вновь разжигаться. Чего нужно от такого небольшого, ну, каминчика? Для кого-то все-таки будет и камин. Вот. От него надо, чтобы он работал, чтобы он давал тепло, чтобы он неплохо смотрелся, чтобы он был аккуратный, красивый. Я считаю, что печка Mercury справится со всеми этими задачами прекрасно. А самое главное, что красиво горит. Мы отпускаем Валерию работать. Вот. Большое спасибо. Увидишься на YouTube. Ну, а я все-таки буду резюмировать. Первое, что я хочу сказать, дорогие друзья, что печь Mercury, да, в ней, наверное, нового-то ничего, но в первую очередь мы должны понимать, что это бюджетный отопительный прибор, который все-таки недорого стоит, который могут себе позволить достаточно большое количество людей. Он прекрасно будет выполнять свою функцию. Это проверено. Ну, чего, в принципе, как бы ждать было от этого отопительного прибора? Что он красиво горит. Это чугун, хороший качественный чугун, с которым ничего не случится. Печка по мощности 12 киловатт. Достаточно
чтобы отопить не очень большой домик. Вот. Диаметр дымохода 120 миллиметров. Классика жанра, в принципе. Вот. То есть она способна порядка 300 кубических метров отопить. Ну, это нормальный показатель, особенно если брать во внимание столь небольшой размер самого отопительного прибора.